Всем привет! Сейчас занимаемся разбором нашего ЦПГ. Делаю первый раз, ничего не знаю. Ну, наверное, откручиваем вот эту крышку. Здесь у нас звездочка. Карбюратор откручиваем. И что-то еще нам нужно. Глушитель, скорее всего. Ну что, приступим. Я мог бы выпить море, я мог бы стать другим, вечно молодым, вечно пьяным. Я мог бы стать рекой, быть темною водой, вечно молодым, вечно пьяный, вечно молодой. Я мог бы стать скалой, но уже другой, кто-то молодой, кто-то пьяный. Хочет стать рекой, быть темною водой, вечно молодой, вечно пьяный, вечно молодой. Вечно молодой, вечно пьяный, вечно молодой. Вечно молодой. Вечно молодой. Вечно молодой. Вечно молодой. В общем, что я хочу сказать, что впускной он помокрел, клапан и также выпускной. Но это пока визуальный осмотр. Пусть пока постоит. Потом мы рассухарим клапана. Или просто рокера снимем. Посмотрим, в чем у нас все-таки причина стука. Да, надо притирать их. Ребят, в общем,
Ничего я здесь не увидел. Почистил вот эту камеру сгорания. То есть сейчас буду промывать. Все целое. Ракера целые, выработки нет никакой. Пальцы ходят. Распредвал целый, выработки нет. И судя по еще вот этой вот штучке, мы понимаем, что у нас все-таки 125 кубов. Все, тоже, короче, промываем, ставим клапана, запихиваем все в мопед. Вот этот ролик я тоже проверил, хорошо достается. Вот, ничего там такого нет, износа нет. Я не знаю, в чем причина, что за цокот. Ну, сейчас соберем обратно и все. И скажем на этом до свидания. Ладно, следующее включение уже, когда будем запускать технику. Ну, я думаю, будет уже темно. Так, ну что, друзья, мы провели все работы. Честно скажу, я уже пробовал, я его запускал. Он заводится хотя бы. Все корректно работает. Но единственное, у меня севший аккумулятор. Поэтому мы попробуем запустить его с кика. Ну, в принципе, уже этот стук ушел. Просто я сделал зазоры немножко побольше, чтобы на всякий случай, ну как, если неправильно собрал. В принципе, сейчас сделаю вставочку, как было и как сейчас стало. Все, так что все работает, все огонь. Я вам так скажу, что без дуг, тем более дуги у нас повреждены, как оказалось, вот в этом месте. Вот лопнула сварка, и вибраций намного меньше без дуг, поэтому пока я их ставить не буду. Так что, ребята, сейчас я здесь прибираюсь. Все, загоняем тачку сюда. Альфа едет, вибраций нет, все замечательно. Так что с вас пачки вверх и всем пока.